Що саме ви чекали від цього майстер-класу? Так як я сам із Ніколаєва, і майстер-клас проходить в Ніколаєві, я сюди прийшов пообщатися з старими, новими ну, штемельною стальщиками, які на цей майстер-клас, звісно, вже прийшли. Вот, Ясно, дякую. Чи ви, правда, в ваші сподівання, ось цей захід, цей майстер-клас? Да, мастер-класс не нравится. Очень понравилось то, что был собран полный зал, и это все верстальщики. Не, да. я... и, ясно, дякую. Как вы оцениваете организацию всего захода, всего мастер-класса, организацию саму? Я был на нескольких мастер-классах и на конференциях разных. Оцениваю как хорошо. Все было достойно организовано. Хорошо. Окей. Okay. А uh, і в цілому, оскільки ви буваєте, я переконаний на дуже багатьох таких заходах, uh, яка от користь в таких заходів? Тобто практична, нетворкінг, що саме користь? Що воно що вони дають? Ну, в першу чергу, це спілкування. то есть как бы посмотреть, что рассказывает Юра, очень интересно. мне кажется, гораздо интереснее пообщаться с Юрой уже после мастер-класса, непосредственно лично. вообще на таких мероприятиях самое интересное обычно уже за кулисами происходит да, при личном общении, потому что там рассказываются всякие секреты, потому что могут и не рассказать на конференции прилюдно и в более маленьких компаниях. То есть это гораздо интереснее личное общение, мне кажется. И остальное. Что можете побажать от Миколаева в такой сфере? Какие-то, у вас побажания порады и так далее само Николаеву вашему месту правильно время что я могу сказать развиваемся учимся и... ну, верстка в Николаеве в принципе достаточно хорошо поставлена то есть у нас много разработчиков много ребят с опытом очень большим то есть там уже ну, говорим про, про 10 лет и больше соответственно им самим есть что рассказать они просто часто скромничают об этом в общем, хочется больше таких мероприятий, чтобы проходило. Окей, дуже дякую.